К вам, святие все и имя святого, яко путеводным светильником, деяньми своими осветившим путь небесного восхода, аз многогрешный смиренно колено сердца моего преклоняю и из глубины души взываю. Умолите о мне человеколюбца Бога, да не попустит ми еще блуждать и по распутиям греха, но да просветит мой ум и сердце светом благодати своей, яко дотою озаряем и подкрепляем. Возмогу прочее время земного жития правою стезею непреткновенно прийти и ходатайством вашим преблагому Господу сподоблюся. Пане в мале причастник быть и духовные ваши я трапезы в небесном чертозе Царя Славы. Ему же с обезначальным Его Отцем и Пресвятым, благим и животворящим Духом будет слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь.